Это открытая книга для российской финансовой разведки, которая называется «Росфинмониторинг». Это, в общем, не секрет, мы об этом постоянно говорим, и я уверен, что в эфире «Дождя» уже мои коллеги не раз об этом говорили. Это открытая книга, поэтому переводить деньги на нужды Украины с российских счетов лучше не стоит. Вот просто потому, что это небезопасно. Вот. Тут надо, естественно, взвешивать риски все индивидуально в каждом отдельном случае, но это первое правило. Второе правило: если вы хотите поддерживать Украину или кого бы то ни было еще, нежелательная организация там и так далее, всякие экстремистские организации, у нас много разных хороших людей сейчас имеют всякие статусы неправильные, да, вот такие вот с точки зрения государства. Это лучше всего делать или с иностранных счетов, в юрисдикциях, которые не имеют автоматического обмена финансовой информацией с Россией. Или это, что еще лучше делать с криптокошельков. Это, в общем, еще безопаснее. Но здесь тоже есть свои нюансы. На сайте Первого отдела есть большая инструкция о том, как это делать правильно. Что касается конкретных дел за донаты, очень коротко. Значит, дел на самом деле не так много, как, в общем, могло бы показаться, да, потому что поддерживали Украину, особенно в начале войны, в первую неделю, когда это можно было еще делать совершенно свободно с российских счетов, ничего не банилось, поддерживали тысячи, а то и десятки тысяч человек. Дел о поддержке Украины, связанных с донатами и с переводами, на самом деле, даже не сотни, а десятки. Это, конечно, безусловно, очень много, но сейчас мы говорим в терминах статистики. И это, к слову, о том, что всех не посадят. Но сажают выборочно, и сажают выборочно так, чтобы это было громко, и чтобы